Всем привет! Сегодня решил сделать довольно любопытное видео о том, как замедлить вентиляторы на своем компьютере, подключенные к материнской плате или же к блоку питания. Расскажу о возможных способах регулировки через программу и через ваши руки. Весь материал данного видео является частью моего личного опыта, поэтому в нем, естественно, могут быть недочеты. Однако, если у вас есть прямые руки, вы сможете отрегулировать любой вентиль одним из указанных способов видео. В общем, советую досмотреть всем до конца. Итак, поехали. Начну с банального. Если вас не удовлетворяет шум от вентилятора, его можно замедлить. Самый простой способ, если вентиляторы будут подключены к самой материнской плате через 3 или 4 пин коннекторы. Легче всего замедлить вентилятор можно через программу SpeedFun. Советую при скачивании смотреть, поддерживает ли скачиваемая версия программы вашу операционную систему, так как не все они поддерживают, к примеру, тот же 8.1 Windows. Минус у этой программы есть. Она не может замедлять вентиляторы, подключенные через Molex от блока питания, как в принципе и другие софтины из тех, которых я лично знаю. А также SpeedFun не всегда работает корректно. К примеру, у меня на материнке подключены 3 вентилятора, некоторые через 3 пин, некоторые через 4 пин, а управлять получается только одним, который подключен через 3 пин. Причем это вентилятор не от центрального процессора. Собственно, в этом и главный минус для нее. Конечно, не обязательно, что у вас будет так же, возможно, все будет работать корректно. Однако такие недочеты могут поставить на нет в принципе использования этого софта. Следующий способ требует затрат, но он делает настройку, пожалуй, самой гибкой. В общем, вы покупаете регулятор оборотов, выглядит он примерно вот так, ставите в свой компьютер вместо привода или ниже его, и имеете очень гибкую систему регулировки от максимальной скорости до полной остановки вентилятора. Конечно, можно заморочиться и спаять самому примерно вот так, но выглядеть это будет, конечно, средненько. Однако вы будете собой гордиться. Если вы все-таки отважитесь спаять эту незатейливую схему, скажу, что для этого понадобится, как всегда, паяльник, припой, канифоль, также управляемый резистор на 1 кОм, резистор на 600-700 Ом и микросхема LM7805. Микросхемы могут отличаться в зависимости от более точной регулировки. То есть в разных схемах, если вы покопаетесь на гугле, микросхемы могут стоять немножко другие. Потом паяем точно так же, как на картинке, подключаем в Molex. Если все хорошо, смело начинайте с собой гордиться, звонить друзьям, потому что готовый регулятор в магазине стоит от 500 до 2000 рублей. Если у вас есть желание, можете спаять сразу так круто, чтобы мы могли управлять несколькими кулерами, или они управляют в температурном режиме. В Google данных схем крайне много придумать, ничего не придется. Ну и напоследок, для тех, кто досмотрел до конца, оставил способ без похода в магазин, и чем-то он похож на очумелые ручки. Этот способ немного сложнее первого, и в нем нет плавных режимов регулировки, их всего 3. Итак, способ заключается в том, что мы можем переключить наш вентилятор на 3 других номинала напряжения через Molex. Это на плюс 12 вольт, плюс 7 вольт, плюс 5 вольт. Вот, как говорил уже, это все делается через один Molex разъем. Если посмотреть на картинку, увидите следующие примеры, как можно подключить любой обычный вентилятор через Molex и получить уже, к примеру, не 12, а 7 или 5 вольт. А лучше всего использовать 7 вольт, по моему мнению, так как скорость не слишком сильно упадет, а шум будет в разы меньше. Если на вашем вентиляторе есть уже готовый Molex разъем, так бывает, что там и 3-пиновые, 4-пиновые стоят, и вместе с ними есть выход на Molex. То все будет, конечно, еще проще. Просто переставьте ножки местами в самом вентиляторе на Molex. Там они подгибаются аккуратненько, это можно сделать чем-нибудь тонким. Еще скажу, что лучше быть внимательней. Если решили переставить ножки Molex на самом блоке питания, это лучше не делать. А так в целом способ хороший, довольно простой. Еще как раз забыл рассказать про один способ, но он в принципе чем-то похож на способ номер 2. Вы можете просто на провод напаять обычный резистор и тем самым снизить напряжение и замедлить обороты вентилятора. Но он, мне кажется, особо здесь ни к чему.
потому что через тот же Molex можно добиться такого же результата, ничего не появ при этом. В общем, как вам удобно, выбирайте, делайте. Большинство людей, скорее всего, возьмет программу SpeedFun. Если же она не работает, у них не получится ее запустить, то, скорее всего, остальные люди воспользуются способом через Molex. Ну, в принципе, я и думаю, что, наверное, вот эти два способа являются самыми актуальными. Всем спасибо за данный просмотр. Подписывайтесь на мой канал. А на сегодня у меня все. Вы держитесь там. Хорошего вам настроения. Пока.